Всем привет, дорогие зрители! Всем привет! Я захожу в Richburst, в аккаунт свой. І що там, скільки? Чого? Заходимо на склад яиц. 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 Собрать все. Зеленых нас 1641 и желтеньких 9848. Продажа яиц. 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 Продать все. Ну, що так довго? Сто яиц, одне серебро, ти представ. Хто це заробив? Якийсь глюк. Малий. Малий. Дивись, в мене на вивод 826, Ніфіга себе. а для покупок 970. Ну там копейки. Ну ладно, дорогие зрители, на этом видео заканчивается. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока! Удачи!